Видишь, какая? Не, это черный металл, поржавело уже. Женя вчера сделал, я вам показывала, задвижку. Вот он подготавливает камин для того, чтобы разжечь в нем огонь. Оттягиваешь это не очень. Потому что нету ветра и сырой день. Я думаю, поэтому. Вот начинается самое интересное. Сейчас будет у нас Где дым идет. огонь. Видишь, затягиваешь. Потому что такой день. Можно открыть дверь, будет